Родители такие заходят в комнату друг с другом. Ты слышишь, дышит он или нет? Не дышит. Забегают, подходят к ребенку, ребенок практически не двигается. А потом и вздохнул. Это очень страшно. Эта тема будет интересна людям, у которых есть маленькие дети. В принципе, она может и затрагивать и взрослых, но чаще всего встречается именно у детей. Мы с вами разберемся, почему мой ребенок храпит. Одной из причин храпа в детском возрасте является аденотензилярная гипертрофия. По-другому, если это называть, то увеличение объема лимфоидной ткани, аденоидов и небных миндалин, вместе же или по отдельности. Аденоиды – это лимфоидная ткань, которая расположена у нас в носоглотке, то есть на границе между полостью носа и глоткой, является такой некой дверью, которая может быть закрыта и плотно прижимает выход из носа, либо же она выполняет свою функцию нормально и не мешает никак жизнедеятельности человека. Небные миндалины, как вы знаете, располагаются у нас в полости рта, в глотке, прикрыты небными дужками. Начнем с вами с аденоидов. У них есть 3 степени гипертрофии. Первая, когда закрывается 1/3 сношника. Вторая степень 2/3. И третья, когда полностью закрыт сошник за счет аденоидных вегетаций. Что касается небных миндалин, у них также есть 3 степени гипертрофии. Первая, вторая, третья. Но здесь расчет идет немножко по-другому. За середину берется небный маленький язычок, а за другую границу небная дужка. Так вот, если небная миндалина выступает на 1/3 между этих границ, то это первая степень. На 2/3 это уже вторая степень. И, соответственно, если занимает половину этого расстояния, то это гипертрофия 3 степени. Очень часто миндалины, которые находятся в 3 степени гипертрофии, называют целующимися, потому что они практически соприкасаются. Чаще всего увеличение лимфоидной ткани у детей вызвано наличием персистирующей вирусной инфекции. Конечно, никто не отменяет и острые эпизоды, но при острых эпизодах слизистая успевает регенерировать и восстанавливать свой поверхностный слой. Если же такого не происходит, возникает ситуация, что за счет влияния вирусов лимфоидная ткань меняет немножко свою структуру, и под воздействием факторов, которые как раз таки содержатся в клетках нашего организма, начинается рост и стимуляция как лимфоидной ткани, так и эпителия, который начинает появляться на поверхности либо аденоидных вегетаций, либо небных миндалин, после чего они приобретают как раз таки ту или иную степень гипертрофии. Как говорится, данная патология налицо, потому что все проявления чаще всего как раз таки находятся и на лице у ребенка, либо у взрослого человека. Если ребенок храпит, ребенок спит с открытым ртом, нос у него не дышит, обычно он не высыпается, сонливый, апатичный, ему ничего не хочется, не нравится. Вы заметили, что у вашего ребенка появляется какая-то деформация лицевого скелета, то есть верхняя челюсть выдвигается вперед, увеличиваются верхние зубы, особенно резцы, губа может укорачиваться, подтягиваться, и носогубный треугольник и складка обычно сглаживается. Это основные признаки того, что ребенок перестал нормально дышать носом, и у него есть задержка дыхания. Храпит, как взрослый мужик. Для постановки диагноза, конечно, потребуется осмотр у специалиста и, возможно, какие-то дополнительные методы обследования. Если же брать аденоиды, то чаще всего используют рентгенографический метод исследования, либо эндоскопию носоглотки. Рентгенография, конечно, переносится легче детьми, но эндоскопия позволяет достоверно установить диагноз, есть данная патология или нет, и сразу же поставить степень этой гипертрофии. Как можно решить данную проблему? Во-первых, нужно своевременно обращаться за медицинской помощью, потому что данные проявления могут свидетельствовать о наличии патологии каких-либо других органов, например, сердечно-сосудистой системы. Если же другой патологии нет и специалист выставил диагноз
аденотензилярная гипертрофия, либо изолированно один из других диагнозов, и при этом у вашего ребенка есть нарушение как раз таки во время сна, обструкция, ребенок не дышит, нужно принимать решение, что же делать дальше. Обычно специалисты чаще всего руководствуются именно осмотром и жалобами пациента. Также существует один индекс, называется индекс апноэ и гипопноэ. Что это такое? То есть во время сна за 1 час считаются периоды, когда человек дышит и не дышит. Один эпизод – это отсутствие дыхания в течение хотя бы 10 секунд. Плюс при этом должна понижаться сатурация, то есть насыщение кислородом крови. Как вы представляете, это можно сделать в домашних условиях. Мама сидит над ребенком или папа. Ребенок не дышит, засекает секундомером. И при этом еще у ребенка есть пульсоксиметр. Никто так, конечно, делать не будет. Есть специализированные учреждения, которые занимаются проведением полисомнографии. Ну, соответственно, это достаточно дорогостоящее исследование, и оно не входит в рамки ОМС. Поэтому решение вопроса об операции принимается другим путем. Родители обычно приходят и говорят врачу о жалобах, то, что ребенок перестал нормально дышать, лежит с открытым ртом, у него есть остановки дыхания, он храпит, и вот все остальные эти признаки, которые, как говорится, налицо. Соответственно, тогда уже врач принимает решение, оперировать или нет, потому что данная патология обычно оперируется. И вопрос консервативно здесь не решается. Это не обострение заболевания. Это ткань, которая увеличилась. И если она вне обострения остается таких же размеров, меньше она уже не станет. Почему очень важно достаточно своевременно принять решение о том, выполнять это оперативное лечение или нет. Потому что с каждым годом состояние ребенка будет ухудшаться. Почему? Представьте, что вы недополучаете кислород. То есть, соответственно, головной мозг испытывает постоянное ощущение гипоксии, нехватку кислорода. Замедляются процессы мышления, движения. Ребенок не развивается одинаково со сверстниками. Он плохо говорит, он вас не понимает, он может быть раздражительным. А также у ребенка может появиться энурез. То есть ночью ребенок просто будет писаться в кровати, а причину будут искать в другом месте. Также очень важны ортодонтические нарушения, то есть нарушения со стороны зубочелюстной системы. Насколько помните, когда я вам показывал изменение верхней челюсти, изменение состояния зубов, увеличение высоты мягкого и твердого неба, это все из-за того, что поздно диагностированная проблема приводит к тому, что в дальнейшем у ребенка будут проблемы. Соответственно, дополнительное время на врачей, дополнительные траты на это все. И еще не факт, что результат будет достигнут. Хотя можно было всего избежать, предварительно обратившись к врачу своевременно, пройти диагностику и получить адекватное лечение. Я никого не обвиняю, никто не обязан знать все эти симптомы. Но если вам что-то не нравится в состоянии ребенка, если вы видите, что что-то не так, вы же можете пойти и посоветоваться. Специалисты вам помогут. Таким образом, хотелось сказать, что если у вашего ребенка есть храп, или у взрослого человека есть храп, и у него присутствует аденотензилярная гипертрофия той или иной степени, и при этом нету больше никакой из причин, чтобы это происходило, здесь показано обычно оперативное лечение. Не стоит с этим медлить, потому что последствия могут быть необратимы. Обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии и делайте репосты. Это очень важно для развития канала, потому что так распознают алгоритмы всех видеохостингов. И, соответственно, это помогает мне делать для вас больше интересных видео.